История о любви и жизни обычных людей, которые приходили потанцевать в парк. Это модель истории нашей страны. Главное, чего пытались добиться, говорит режиссер, атмосфера времени. Начинается с 20-е, 30-е, 40-е, 50-е, 60-е, 70-е, 80-е мы заканчиваем во время развала нашего. Вот как раз мы и заканчиваем развалом. Сидим, Дим. Финал. Да. В музыкально-пластическом спектакле средствами театра передана смена эпох, обычаев и характеров людей. Все действия происходят без единого слова. Одна из основных задач – максимальная историческая достоверность. 9 ролів, 9 костюмів, шляпок, зачісок. Тому саме головне – встигнути всім переодягнутися і вчасно вийти на сцену. Нам необходимо было сделать колоссальное количество сварок, железа, дерева, делать много бутафории, колоссальное количество костюмов и деталей к ним, реквизита. Это со всех эпох собрать, найти, это было достаточно сложно. Премьерный показ спектакля состоится 13 и 14 июня в Одесском украинском театре. Максим Шпат, Олег Шпак, Новая Одесса.